Если ваш затяжной кашель не прошел даже после применения Easy Air и после применения Deep Blue, тогда используйте третье масло. Причем все их можно комбинировать по очереди. Каждые 2 часа вы можете пробовать следующее масло. Используйте нашу пищеварительную смесь Zengest. Zengest она называется на канадском сайте, и Digest Zen она называется на американском складе. То же самое вы можете делать с этой смесью. В ее состав входят анис, пепперминт, джинджер, каравай, кориандр, таррагон, фенел. Это очень сильные масла, которые снимают приступы удушья, приступы кашля, и они разжижают мокроту и позволяют откашляться, если у вас особенно сухой кашель. Делайте то же самое. Комбинируйте все 3 масла по очереди. Нанесите сначала Easy Air, через 2 часа нанесите Deep Blue, через 2 часа нанесите Zengest. И комбинируйте их по кругу, и ваш кашель пройдет.